Вы только посмотрите на эту огромную коробку от новой Аккомод 007 третьей версии. Сегодня мы ее распакуем, соберем, а самое главное, докажем, почему она является лучшей заменой SPR. С вами Geeksite. Поехали! Основная фишка этой версии заключается в том, что она полностью разобранная как SPR. В комплект входит плата, 3 шумки, которые обязательно должны быть в клавиатуре, plate mount, поликарбонатный плейт, сама база очень тяжелая, металлическая, черного цвета, а также она есть в белом цвете. Отличается черная от белой тем, что белая более глянцевая, а черная матовая. Сзади, как и у SPR, написана модель этой базы. Также в комплект входит пуллер, энкодер, провод, дополнительные болтики, которые мы должны обязательно вкрутить в клавиатуру, gasket mount. Также входят новые стабилизаторы от AKA с новой технологией, но в нашей сборке мы будем использовать другие стабилизаторы Screw-in от JKLP. Да, эта база поддерживает и plate mount стабы, и Screw-in. А теперь приступим к сборке. Как же ее собирать? Собирается она по технологии бутерброда. Первым делом на плату мы приклеиваем стикеры под стабилизаторы. После этого мы кладем первый слой шумки. Она тоненькая-тоненькая, которая идет под свечи. После этого вкручиваем стабилизаторы. Дальше идет второй слой шумки, более плотный. После этого вкручивается плейт. На плейт мы надеваем резиновые гаскеты, которые тоже идут в комплекте. Теперь мы приступаем к свечам. Свечи, которые будут вставлять, это линейные переключатели тангерины. Вы только послушайте, как они идеально звучат в стоке. Однако для более глубокого звучания нужно смазать их. Для того, чтобы смазать свечи, нужно сначала их открыть с помощью свич-опенера. После этого берем смазку из самой стильной баночки с красивым логотипом Geeksite. Это у нас Crystalube. Она намного лучше, чем Krytex. Убедитесь в этом в конце. Стем и пружины мы должны смазать маслом. Для примера смазываем кисточкой, а так как свечей много, масло заливаем в отдельный пакет, складываем стемы и пружины и оставляем на несколько минут, пока смазываем свечи. После этого собираем, и уже получается совсем другой звук. После того, как мы вставили свечи, теперь вставляем кейкапы. Кейкапы мы возьмем Киберпанк. Стоп! Какие Киберпанк? Для данного кастома мы возьмем кейкапы профиля XDA Faker 8008, которые будут идеально комбинировать с данной базой. Под плату мы кладем первый слой шумки и закрепляем шлейфик на плате. После этого надеваем верхнюю крышку и закручиваем клавиатуру с обратной стороны. И последний штрих – это энкодер. Вот так и собралась наша Аккомод 007 третьей версии. А теперь давайте насладимся тайпингом этой замечательной сборки.
Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал, писать свои впечатления в комментариях. И также загляни еще в описание, там будет очень много полезных ссылок. До новых встреч! Пока-пока!